Нет, вопрос закона становится вопрос судом. Нет, закон, судом. я я говорю, вот обратите внимание, мы говорим о законе Украины, правослужбу. Закон Украины госслужбу предпочитает две представы. Коррупционное деяние, которое доказывается в судебном порядке, и догира, которое не оценивается в судебном порядке, оценивается людьми. Мы предлагаем механизм оценки доверия, понимаете, чиновнику, доверяем или не доверяем, а не то, что он законный или незаконный. И люди, именно важный критерий, делают оценку, что э, там, в Александрийском районном суде Кировоградской области вы этого судью никого не знаете. У него зарплата 15 тысяч в месяц, но при этом у него на 2 миллиона долларов дом, он ведет соответствующий образ жизни. И люди, которые возмущены этим вопросом, они имеют право каким-то образом отреагировать на эту ситуацию. Второй вопрос. Почему публичный чиновник, если закон Украины правослуживого предбачает, что он является публичным, если антиконституционное законодательство предбачает отслеживание этого всего, если декларация о доходах и затратах предбачает, почему же мы не можем сделать механизмы, которые дадут возможность Потому работать этим законом? Потому На правду, сюжет в программе «Гроши» пройдет на порядок эффективней, чем в вашей социальной Потому что этот сюжет можно перевернуть в том числе и в судовом порядке. В тому числі і слідчими органами, що дуже складно вашої судової мережі. мережі. В кращому разі це просто набір сюжетів для журналістів. Ні. <комісля> така можливість теж є. Досу, еще, доступ. доступ к информации собранный в одном месте. Вот смотрите, мы были на нараде, в он Буде, подразделение, которое занимается электронным вредуванием. Пытание заключается в том, что доступа к базе данных, к массивам информации нету. Нет, у вас нет доступа. Вы не можете посмотреть то, что у нас есть на сайте, для того чтобы вы сделали вывод. Вы не можете проанализировать. А у нас журналисты, кероворадские, которые уже пользуются действующим проектом, они берут и видят. 20 начальников милиции, как они живут, что они делают, они могут анализировать и давать результат аналитический для обсуждения. Не по кому-то конкретно, а по группе лиц, по судьям, по группе лиц и так далее. Что, или же по депутатам, Кировоградский горсовет и коррупционер, коррупционер, видно, что человек имеет такие-то автомобили и ноль доходов, в семье ноль доходов. А люди, которые дополняют эту картину, которые живут рядом, говорят, да, вот, пожалуйста, вот лоббирование вот этого бизнеса, вот такие-то решения судов, то-то, э, то-то, то-то, то-то. Это массив информации для принятия решений. И э, воспользуйтесь ли вы этим инструментом и не воспользуйтесь это ваше право выбора? Послушайте, открытие доступа до клиента уже вам массив информации. Ну, час. Это только час. Можно еще кого-то встретить там в тайной да, допустим, губернатора Кировоградской области, вы видели декларацию, да, а я его раптом встретил где-то на, на трамвайке, у меня возникает вопрос, а откуда ты полностью взял деньги на эту страну? Да? То -то... Мы, мы говорим о том, что данный механизм, он дополняет действующее антикоррупционное законодательство, закон про госслужбу, порядок подачи декларации, все-все-все-все, понимаете? Ну, уже, уже, уже. закон про госслужбу действует уже давно, да? Вся система української корупції базується на чинному законі про держслужбу. І ви пропонуєте цим самим законом користуватися за цього нового року? Ні, законодавство міняється постійно. Антикорупційне законодавство додає. Ствістя з антикорупційного законодавством вносяться змінення в законодавній службу. Він міняється постійно, чуть не каждый місяць. Да, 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 ви... не не... відкрити... Проти чого а... ви Я не можу зрозуміти. Ви, вже пів проти чого ви виступаєте? <роти>... Проти самого механізму. Запорігані, Чим вам не подобається механізм? Він є спільно небезпечним. Його не спільно небезпечним. Ну, хорошо. Це... це ваша думка. Почекайте, в ну, чому? Чом? Почекайте, Дайте я свою. Кажіть, кажіть. Якщо ні, то продовжуйте говорити. Так кажіть, в чому? Перше, він відволікає Перш, суспільну енергію на ложне направлення. Раз. Друге. Друге. Це власний вибір. Це власний механізм маніпуляції. Тобто, чиновник, от у мене є безліч можливостей, просто придумать, как это так, чтобы я был абсолютно белый 12, и пухнастый вот в этой самой промышленной самый То Тобто, на что раздаться белый? элементарно? Вот что создает это. проект. Я что ты... Да. Так, да. теперь Погоди, с другой стороны потом, тоже чиновник... Пожалуйста, -то, пожалуйста, пожалуйста патриот. Смотрите, <патриот> я, это я это отвечу, патриот. один момент, и все, и мы угу. заканчиваем. Потому что другие вопросы мы должны дать возможность. Вот я открыл закон Украины про госслужбу, у нас есть доступ к информации. Смотрите, последнее изменение 1.05.2014 и да То есть мы не говорим о каком-то археологическом законе. Май, месяц. Нет, я, я ну, юрист, фаховый, It's да? Because...